Всем привет! Ну что, давайте посмотрим перемены в ближайшее время, что нас ждет. Угу. Решение каких-то финансовых вопросов. Здесь, если вы в ссоре со своими близкими, вы помиритесь. Здесь будет сплоченность, здесь будет много общения. То есть, смотрите, больше проводите время со своими близкими. Оттуда вы будете подчерпывать для себя силу, для себя новые возможности. У вас откроется второе дыхание для начинаний. Вот если вы долгое время не могли найти выход из сложной ситуации, вы поймете, как решить эти все вопросы ваши. Можете не бояться строить планы на будущее. Четко выстроенный план и действия, они будут приводить вас к успеху. Но это не быстро все будет. Придется, да, и силы вкладывать, и время, но оно будет стоить того. Что на пороге? От вас отойдет какая-то женщина, не очень приятная, заносчивая, пакостливая, которая все терла шкуру возле вас. А что ей нужно было? Вот вы ее прямо откидываете, убираете. Здесь понимание того, что этот человек, он просто засирает ваше окружающее пространство, и он вам нафиг не нужен. Что это за женщина такая веселая? От нее идет очень много негатива и деструкта. Она почему-то вот не может, ей нужно засунуть нос в вашу жизнь. Хочу все знать. Любит поучать окружающих. Хотя у самой-то в жизни нифига хорошего нету. Там только одни зарисовки и показуха. Но любит учить всех и вся. Причем не только учить, но еще и оскорблять и засирать в глазах других людей. Вот ее вы откинете. Она отойдет от вас. Этот человек вообще, его присутствие, ну никак, знаете, не повлияет на ваше будущее. Перекреститесь, помолитесь, я не знаю, там еще соль в дорогу киньте, что ее от вас откинут, отведут нафиг. Как только она отойдет, у вас еще и куча проблем завершится. Что будет в ближайшее время? Ну вот, я же говорю, проблемы завершатся. Перед вами откроются новые возможности. То есть уходит она, приходят другие, да? Ощущение того, что она просто занимает пространство, в котором ее нафиг не должно быть. То есть она отходит, приходят те люди, которые в действительности, вам будет приятно с ними общаться, вам будет приятно строить с ними диалог. Они будут на жизнь смотреть именно точно так же, как и вы, понимаете? Здесь главное не закрываться от этого общения, не прятать голову в раковину. То есть вот чем больше вы контактируете с окружающими, тем лучше для вас. Тем больше открывается у вас возможностей. Ну вот здесь, смотрите, судьба, она отведет от вас от какой-то глупости. От какой-то глупости.
который вы можете совершить, необдуманно причем. Если что-то в ближайшее время вы страстно желаете, но оно не получится, не сожалейте об этом, потому что вот эта вся ситуация, она могла бы привести вас к не очень хорошим последствиям. Что на пороге? Да, вот если что-то сорвется у вас, знайте то, что это вот так должно быть для того, чтобы вывести вас именно в блага ваши. Ух ты! И здесь еще стук из прошлого. Либо действительно появится мужик из вашего прошлого, какой-то бывший напишет, позвонит, постарается обратиться за помощью. Либо же все-таки вы услышите о человеке из прошлого, что ему хреновенько. А что, почему тебе хреновенько? А потому что чудил раньше. Чудил и пакостил. Подгаживал, использовал других в своих корыстных целях. Здесь куча манипуляций, здесь куча негатива идет от этого человека. Здесь та личность, которая живет только для себя, не задумываясь о том, сколько боли он может причинить окружающим людям. Вот этот человек получит по шапке, причем хорошо так, добротно. Здесь и по деньгам может шарахнуть, а может шарахнуть еще и по здоровью эту личность. То есть вы можете услышать об этом человеке, то есть информация до вас какая-то определенная дойдет. Угу. Но вы к ней как-то так отнесетесь. Ни горячо, ни холодно. Помер Максим, да и хай с ним. Вы пойдете совершенно... Вы идете уже своей жизнью. Что нового у вас откроется? Избавитесь от проблем. Вот здесь, у кого идут суды, они у вас завершатся. Причем неплохо для вас завершаться. Угу. Из королевы кубков в жрицу. Здесь, понимаете, у вас состояние такое будет, как будто вы прошли офигенско сложный квест, и сейчас выходите на новый уровень вашей жизни. Освободитесь, вот от чего-то идет освобождение. В комментариях напишите, что может такого интересного произойти, что кардинально поменяет вашу жизнь. Но это не по мелочи будет происходить, это будут глобальные перемены. У вас открываются новые пути, у вас открываются новые дороги. Вы полностью уходите от того, что вас тянуло в прошлое. То, что вам не давало двинуться вперед, вы топтались на месте. Вот здесь вы от всего избавитесь в ближайшее время. Кстати, кто занимается ритуалами, кто умеет открывать себе дороги, снимать какие-то моменты, притягивайте себе благополучие, притягивайте себе достаток. Сейчас замечательные дни для этого. Не упускайте этих возможностей, потому что ритуалы проиграются положительно в вашу сторону. Причем здесь и очищение, здесь и возможности, здесь и стабильность, здесь и новые дороги. Вот не упускайте этого всего. Вот такие вот дела.